Лайка, ну как ты могла вот так вот Ну, честно я просто как на танцюльке. И Слушайте. чем короче спидница, тем ближе пятница. Она уже то тому все-таки все правильно. Если взял, ты право. попытался меня только что смутить, у тебя ничего не вышло, молодой человек. Итак, вот именно тот смутитель женских сердец, который стоит прямо от меня, и будет вещать вам дальше, потому что ровно через э, несколько минут у нас начнется программа стартап-шоу. Пару Стартуем. Сьогодні у програмі ми дізнаємося про шрифт із почерку Ейнштейна. А також удивник, дозволяючи виспатися вашій второї половинки. Як завдяки Fallo Friday прославитися у соцмережах? І скільки стоїть Ми об будемо говорити з не забувайте, що наприкінці нашої програми буде завжди Вікторина. Лайка вже підготувала. Чесно ж, підготувала, так? Сир, на п'ятницю yes, потрібне питання. Ви відповідаєте легко і забрати. У нас червоную чашка да запаска спонсора. Йоу! Ну, самое время перелистывать наш календарь. Так, 22 мая. Что же там у нас произошло? Смотрим. 1892 год. И в этот день доктор Вашингтон Шеффилд изобретает тюбик для зубной пасты. Тем часом, в 1849 году, осталась наступная подия. Авраам Линкольн отримал патент на конструкцию плавающего доку. А сейчас мы все немножечко залетим в историю, так как в 1906 году американские авиаконструкторы братья Райт получают патент на изобретение самолета, который, кстати, испробован в 1903 году. Ой, дякую. Ну а тем часом в Ядница диктует свои правила, я просто зараз решу что треба дізнатися, что такое Follow Friday, что это явище, как его використовувати. Ты не против? Ты его не вещи? Естественно, речь? я очень часто пытаюсь тебя таким образом популяризировать, Сань. Ну, Давай да? слушаем, что ответили наши звезды. Ну, дякую за пято. Follow Friday. Это follow? follow? Follow. Follow. Friday. Что-то с пятницы. Продолжительная пятница. Что-то с пятницы. Пятница, уходящая в субботу. Что-то с пятницы, да. Тусовочная пятница. Похоже на какой-нибудь хэштег. Когда люди followят друг друга именно в пятницу. Follow us. Например, у меня вечеринка в пятницу. И я ставлю хэштег Follow Friday. Выход Гуляни. гуляний в пятницу. Вот. Follow Friday – это такой себе вид активности для популяризации того или иного владельца аккаунта. Например, вы пишете хэштег Follow Friday или просто FF и вставляете дальше человека, которого вы планируете высветить свою ленту новостей для того, чтобы его читали и его смотрели. Дякую тобі за таке пояснення. І, до речі, зараз у я повинен усім підказати обов'язково, щоб ви знали, де можна заробити гроші на ваші стартапи. Маєш ідею стартапу, але бракує грошей. Стартуй успіх разом із нескафе одному. Реєструйся на ідеї та отримай шанс виграти 100 тисяч гривень від нескафе одному для свого проекту. Тож готуйте свої проекти. Ну а ми тим часом переходимо до наступної суперновини. Прикоснутися геніальному так просто. Представьте собі, що навіть тепер шріфом геніальних людей могут обладать Давай, каждый себя, из нас. После того, как я прикоснусь к Сане, я хочу вам сказать, что теперь возможно прикоснуться к шрифту самого Альберта Эйнштейна. Именно человек, которого зовут э, Геральт Гайслер с 2009 года, разрабатывает э, шрифт, э, основанный Альберта на Эйнштейна. почерке. Да. То есть целых 6 лет Хлопец работал, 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 исследовал все листы гениального физика и в результате сделал шрифт, который э, можно теперь уже найти на Кикстартере и запашлять, как кто Кстати, он планував 15 тысяч забрать, а насбрал уже 30, то есть 2 двоечнее больше. И честно говоря, это не каляки малякки, например, докторив. Это с супер шрифт. И там, я, розумію, что Эйнштейн, Альберт, дуже так в в кожну літеру. И автор говорит, мне хоть, я думаю, что использование этого шрифта поможет зарождению искры гениальности в каждом из нас. Аминь. Вот так. А знаешь, следующую штуку, например, хочу себе я очень сильно. Теперь просыпаюсь по утрам, я не буду будить свою плюшевого мишку, спящего рядышком. Оказывается, устройство сейчас, которое может поднимать на ноги только одного человека с помощью своего э, такого девайса, который э, направляет луч света, луч своего прибора исключительно на человека, который ставит этот будильник. Ага. После чего, между прочим, а, кстати, давай скажем, как называется, Wake at Lucera Labs. Wake up, вот. wake up. Эта штука, она крепится на стену и не мешает человеку, который рядом с вами просыпается. Але, Ле, раптом вы налажите до тех людей, які постійно укриваються подушкою або шковдрою для того, щоб спати далі? Там є спеціальний інфразвук, який буде також вас будити, і при цьому якимось чином не зачіпати вашу кохану людину, вашу другу половинку, яка <стяга> простягається поряд. Ну, що, ми не засипаємо? І ровно ми через час. далі. Між прочим, у нас скільки мільярдів емодзі відправляється по всьому світу щодня, об этом вже ровно через час? Настільний годинник, який буде використовувати принцип Фібоначі. Скільки стоїть перевозка слона і як на? перевозки, возможно, еще и зарабатывать. Мы об этом говорим со Стахом Возняком, со основателем проекта Тонна. Просто будьте с нами. У нас слон в студии, в конце концов.